Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя, только себя, никого больше. Расклад общий, для личного писать в Телеграм. Так, что для вас стучит, что для вас гремит, что для вас дверь откроет. Дверь, значит, надо дверь. Кстати, заметила, когда две, они всегда очень дополняют друг друга. Стучит, гремит, дверь откроет. Что для вас на сердце, что для вас под сердцем, и что ваше сердце успокоит. Так, стучит. О, ну вы тут Фредди Крюгер, Эдвард Мах, ножницы вместо рук. Так, что стучит? Скажем так, ситуация какая-то решится, прояснится. Что-то непонятное, неопределенное, неясное, что вас изматывало, что триггерило. Хотя вы, скорее всего, здесь очень максимум усилий приложили. С принцем полукровкой в красной свитке, цыганским полубароном прояснится ситуация. Глядите, что идет, да? Налаживание отношений, улучшение отношений. Я вам скажу, проходите уроки и пройдете. Стучит, гремит, гремит, вести летят, брызжет со всех сторон вообще. Смотрите, какая красивая карта, ну вообще. О, посмотрите, посмотрите, припрется ваш полуцыганский полубарон, тут какие-то вести идут. Это не новое, это все-таки цыганский ваш полубарон придет. Побитая собака, что-то тут как спетлял, так же самое придет. Ну, тут такое рисуется, знает, что вы ему не безразличны, что он вам не безразличен, но вы ему тоже не безразличны. Здесь не про хитрость идет речь с его стороны. Так, стучит, гремит, дверь откроет, перемены какие-то, трындец назревает, в котором вы не подозреваете, которого вы, скажем, может быть, подозреваете, но боитесь. Так, а ну-ка сейчас. А я вам скажу, знаете, что здесь за трындец? Вы переживаете ссору с вашим любименьким. То есть у вас был какой-то гармоничный момент, приятное общение было, но как-то, знаете, вы думали, что все на мази, да, а что-то неожиданно все рухнуло и все. И вы сейчас думаете, все, капец. Считаете, что вашему желанию не суждено сбыться? Нет, ваш вот этот вот цыганский полукровка полубарон припрется, среди свитку новую ему пошили на заказ. Ну, придет, конечно, шоу со своими правилами, но ничего, вы его не обижайте, потом разберемся. Так, стучит, гремит, дверь откроет. На сердце какие-то переживания у вас. Ну, такое, знаете, может быть, плохо спите, кстати, даже очень. Вы зациклены на своем каком-то желании очень сильно. Знаете, у вас навязчивая идея получить то, что хочу. Но желание все-таки связано с финансовой стороной. Вы что-то ждете, надеетесь, вы получите это. Не нервничайте. Здесь как, ваши переживания, страдания, они, короче, окупятся. Причем хорошими результатами. На сердце, под сердцем. Под сердцем уже устала все тащить на своих хрупких плечиках. Если это мужчина, уже устал, хочется любви, ласки, оргазма. В общем, на сердце все-таки здесь мужчина. А у мужчины женщина, которая в его сторону холодна. Так, а если женщина смотрит, то здесь мужчина. Но я вам скажу так, что мужчина, когда к вам явится, вы будете ему свои правила диктовать. И сердце успокоит. Посмотрите, я как красавица, да, в красной шляпке, богатая такая, успешная женщина. Все прекрасно у вас будет. Ну, кстати, шикарненький расклад получился. Бывает, что какая-то фигня выпадает тягучая. А тут прям вообще благополучие, акцент, реализация задумок, акцент больше как бы и на финансу. Наверное, еще этот вам что-нибудь принесет.
Ну, здесь я вам скажу так. Здесь идет вообще такое, знаете, вас как бы больше материально даже будет сторона заботить. Вы хоть и ждете этого полуцыганского полубарона, да, но вы будете тут чувствовать себя на вершине, у вас материальное благополучие, идет очень хороший период жизни. Сомнения, сложности, трудности, но реализация задуманного.